знаешь, что сказали, чтобы он исчез? Что представь, что ты стакан с водой. У тебя сейчас вода вот так колеблется в стакане. А тебе надо представить, чтобы эту воду замедлить, чтобы она перестала там колебаться. Ты выравниваешь эту воду, чтобы она перестала, как в море, бултыхаться. И когда она замрет, кашель будет исчезать. Успокаивай там свой стаканчик с водой. Представь, что ты вода. И теперь представь, что ты спокойная вода, которая не колеблется, не двигается вообще. Успокаивай воду свою внутри, чтобы она максимально замедлилась и успокоилась. Уже послабее. Представь, что вода внутри тебя, она замирает. Так, успокаиваемся. Давай. Успокаиваемся. Успокаиваемся.